І ми продовжуємо програму новий день. У нас є нагода привітати е чарівну гостю в нашій студії, яка тільки-тільки з потягу і відразу до нас ще не встигла побачитися з рідними, ще не встигла привітатися із друзями, а вже готова поділитися з вами, шановні глядачі, своїми враженнями від своєї. Роботи від своєї мандрівки, наша гостя Інна Підгайна, волонтер-місіонер, яка повернулася з Кенії. Доброго ранку Доброго ранку. про Кенію. Ми знаємо, що це далека екзотична країна. Крапка. Що ви знали про Кенію, коли ви рушали в подорож? І чому як вас туди занесло? Що ви там робили? Ну коли я їхала в Кенію, я в. В принципі знала приблизительно теж саме крім того, я знала, що там низький соціальний уровень, і люди там дуже ну в наші допоможі. Поэтому, в принципі, теж владіла невеликим количеством інформації. У нас є фотографії, ми можемо подивитися, як звичайні люди, які сидять на іншому куточку планети, дивиться в інтернеті фотографії. Угу. Так і ми зараз із глядачами заліпки подивимося краєвиди Кенії. А ви нам розкажете, що це за країна, що ви побачили на власні очі? Первым вопросом, когда я вернулась, меня спросили, а ты видела слона и льва? То есть вот это представление людей о Кении. Но на самом деле ну, Кения... Слон, и бачите, мы уже бачили. Да. Да. На самом деле Кения очень большая страна, по территории она где-то как Украина, и количество населения приблизительно такое же. Но там очень резкий перепад социального уровня. Наверное, 90% людей там за чертой бедности. И только 10% они себе могут позволить жить, как мы, возможно, кто-то лучше. Но Мы еще в принципе... в что... очень хорошо живем по уровню мы очень хорошо живем. Правда? То есть то, что мы имеем очень много, если бы мы только могли понять, как много мы имеем. А вот, то есть там в основном э, дети кушают Ну вот там, где я живу, дети могут приходить вообще к нам голодные И если мы их не накормим, их больше никто не накормит а в пустыне там дети просто могут выходить на дорогу в надежде, что кто-то им подаст воды а вот, Ну, то есть там очень плачевное состояние особ Особенно дети, детей очень много В семье в среднем по семь, по 8 детей Но ими никто не занимается И может быть такое, что просто их выбрасывают на улицу, а они там живут. Ничего, свет. Цього, мабуть, пересічний глядач, пересічний українець, мало хто знає про це. Ми знаємо, що Кенія дуже бідна країна, але ось такі подробиць, що коли просто чек, люди мало. виживають. От як ви про це дізналися, як ви, власне, потрапили до Кенії? Mm -hmm. Ну, я дуже давно, у мене було в серці желання допомагати людям, допомагати дітям і тим, хто в цьому нуждається. І а, э, так як ми дуже часто молодіжні конференції, то у нас є християнські походи, поїзди, я до цього займалася э, лагерями христианскими, поэтому очень многих людей видели, пересекались мы. И так я познакомилась там с ребятами, которые уже были в Кении, и они мне просто предложили, говорят, если ты хочешь, почему ты не едешь? Ну, и я не нашла себе ответа на этот вопрос, и поехала. Вот так вот. Что вы делали, чем вы занимались, И как вы помогали людям, властно, втиливали mm -hmm. в жизнь своему. Ну, У нас там работает команда, конечно, я не одна, потому что это даже опасно ездить самому туда. Но э, наша команда занимается, так как она уже там более 7 лет, я присоединилась только год назад к ним, э, то сферы деятельности очень разные. Это медицинские клиники, так как многие люди себе там не могут позволить элементарно даже провериться на тиф, на малярию сделать какие-то элементарные перевязки, гипса там в принципе нету, вот, то большая часть это медицинские клиники. Кроме того, мы занимаемся образованием деток, потому что там образование платное и очень дорогое. И далеко не все люди могут себе его позволить, поэтому у нас мы открыли свою школу там. Также занимаемся сейчас уличными детьми, там очень много детей улиц, которые там живут, не уходят, клеят, это их образ жизни, и там очень много насилия, над ними там очень Очень сильно издеваются на тих вулицях. Звісно, там у нас є церква, де люди можуть прийти, услышать проповідь, услышать Слово Божье, і ми також служимо. Якщо так багато небезпек, читують на місцевих мешканців не менше, а може ще й більше, небезпечно знаходитися. прибульцям, какие вот вы на себе відчули какие-то, возможно, небезпечные моменты? Конечно, у вас? белые люди там выделяются из всех, и ты не можешь пойти спокойно по улице, просто потому что ты белый. А Тебе вслед кричат музунгу, музунг это в переводе с суахили белый человек, и ты не остаешься там без внимания. В любом случае на тебя показывают пальцем, к тебе хотят дотронуться. Если ты уедешь глубже в пустыню, то там вообще дети тебя боятся, потому что они ни разу не видели белых людей. И они думают, что мы люди без кожи что у нас просто нету кожи, а вот они думают, что мы с нами что-то не то, мы какие-то странные. Конечно, всякое там было и бывает, но я верю, что Бог нас хранит и с нами все будет хорошо. Там, конечно, скорпионы нас спрашивают, есть ли есть, змеи есть, тоже есть, болезни тоже есть, но слава Богу мы живы, мы здоровы и, и это главное. Mm -hmm. uh, скажите, пожалуйста, сколько вам деталей довелось о Какая у вас начальная программа? Uh -huh. Ну, на данный момент в нашей школе более 100 детей, где-то 100-150 деток, и мы занимаемся начальным образованием. То есть наша задача научить детей читать, писать, считать, читать на английском, на сухили, для того, чтобы они могли потом пойти в государственную школу. И мы также им помогаем, вот первое, то, что нужно им заплатить за школу, чтобы пойти уже в государственную школу, это мы делаем. Вот. Каждый год где-то из нашей школы пускается 30-35 человек. А как вы спілкуетесь с Вы знаете их суахили? Mm -hmm. Там, значит, два государственных языка на данный момент, это английский и суахили, так как э, долгое время Кения была английской колонией, и англичане, в принципе, привили какую-то культуру, если туда приехать, мы увидим, что все там пьют только часть с молоком, потому что их научили этому англичане. Поэтому, в принципе, люди, которые ходили в школу, они знают английский, но маленькие детки его не знают, и с нами работают местные женщины, с нами работают э, учителя, которых тоже мы взяли к себе, они на помогает, но уже за год я научилась их понимать. И говорить еще сложно, но понимаю их уже хорошо. Ну, наприкинце нашей программы вы что-то научите и нас, и наших глядачей. Можливо, мы також куда-то завитаем, и нам станут и ну, эти знания. Каждый украинец знает минимум четыре слова на Суахили. Акуна матата – это Суахили, это значит «нет проблем». А, Симба – это лев на Суахили. В принципе, смотря мультики, мы уже учим Суахили. И макофи – Это аплодисменты. аплодисменти есть чого з нас вже знає, що ми не знаємо, що ми говоримо інколи за допомогою да. далекої <laughs> мови екзотичної країни Кені. Які ще от у вас враження? Ви задоволені результатом своєї роботи? Ви побачили, от ви пробули рік. Uh -huh. Ви побачили якийсь результат діяльності? Uh -huh. Чи було був сенс кидати тут все, uh -huh. ну, всех друзів, знайомих, свою справу? и вырушать куда-то далеко, неведомо зачем. есть такие вещи, когда, когда мы садим дерево, оно не сразу нам дает яблоки. И, конечно же, иногда мы задаем себе вопросы после того, как мы растим детей. Есть детки, которые живут с нами именно в доме, как приют детский, и они потом сбегают на улицу. Мы взяли с улицы, они не выдержат и все равно туда убегают. И, конечно, мы задаем себе вопрос, а зачем мы все это делаем? Но я понимаю, что результат мы можем увидеть не всегда, и не всегда мы должны ждать от них благодарность, но будучи в пустыне, я познакомилась с одной женщиной, которая мне рассказала, как на ее жизнь в свое время тоже повлияли миссионеры, и она говорила, если бы не они, я не знаю, была ли я вообще бы сейчас жива. Когда мы забираем деток тоже с пустыни, у которых мамы умерли, они просто сидели там холодные неделями, то я понимаю, что это просто спасенная жизнь. Конечно, хочется увидеть сразу перемены в них, перемены в их мышлении, в их культуре, но это происходит не сразу и верим, что однажды этот результат будет. Ну, какой-то э, хоть маленький результат вы видели, вы кое-что научили читать? Конечно, наши дети, у нас вот один из самых ярких примеров, мы весной к себе в дом забрали мальчика из пустыни, а в пустыне абсолютно другой язык, даже не сухий. Пустыня Туркана и язык турканский, и люди абсолютно, он не знал ни английского, ни суахили, он э, вообще нас понимал только жестами, когда мы ему что-то показывали, но на данный момент он уже бегает, разговаривает с нами на английском, он очень сильно старается, он видит, когда мы его хвалим, что он уже начал говорить по-английски. Вас отпустили из Во, Ну, я приехала сюда да. в отпуск, буквально нам полтора месяца, 18 октября я лечу уже обратно. Тобто ви не надовго. Да. Вас затягнуло. Я думаю, так. Да. А на скільки ще вирушаєте? Скільки часу пробудете? Поки ще на год, а потім я не хочу собі строити довгих планів, там як Бог устроїть, але я думаю, я ще потім повернуся. Тобто у нас є таке правило, що коли год відбув, то можна пару місяців поїхати відпочити і побачити своїх родних. Чим ви будете займатися тут? А, ну, здесь уже прошло три недели, как я здесь осталась, половина ровно, и я думаю, что уже я буду собирать туда материалы, а нам уже передают медицину, которую мы можем взять туда, буду закупать литературу детям, то есть готовится уже дальше к поездке, потому что есть многие вещи, которые мы здесь можем взять, но там их нет, а они нам нужны. Тут ваши батьки. Да, тут самая семья. И вся ваша родина, она спокойной душой отпустила вас, кто знает, за обри. Конечно, моя мама, она как мама очень сильно переживает, и когда не всегда я все пытаюсь рассказывать о наших болезнях, о наших каких-то приключениях, но она почему-то все равно все знает больше, чем я рассказываю, и, конечно, она переживает. Когда там доходили вести, что я болела малярией, там, тифом, то, конечно, она переживала, конечно, она... А узнавала, и когда даже сюда я приезжала, рассказала какие-то подробности нашей жизни, то она говорит, лучше молчи. <laughs> вот. Но она понимает, что это нужно, и она спокойно отпустила. И вся моя семья – это самая большая поддержка для меня на данный момент. А чи не выникали у вас думки, что и тут, в Миколаеве, или в Украине, сейчас такая сложная ситуация, mm -hmm. есть, куда докласти своих зусиль? Но когда я жила на Украине, я тоже старалась не сидеть без дела. Мы занимались детской онкологией, мы очень часто посещали. У нас была такая небольшая команда, что мы работали с детками в нашей Николаевской онкологии. Но я понимаю, что у каждого из нас свое место в жизни. И кто-то должен быть здесь а кто-то должен быть и там. И я понимаю, что здесь на данный момент у нас есть команда, которая может помогать людям здесь. Мои друзья многие, они ездят а, также на восток Украины сейчас помогать людям. А, мои подруги, они продолжают ходить в онкологию, но ну, а мое время уже быть там. Ну что, треба заспокоить и маму. Дивится мама зараз? А, я думаю, она сейчас на работе. Ну все одно, возможно, кто-то и передаст маму. У вас такая целеспрямована Спокійна, вперта донька, я вірю, що з нею все буде гаразд, і ті люди, які поруч із нею будуть вдячні їй за її роботу, правда? Скажіть, мамо, заспокойся а, Мама все знає, мама. Я тебе люблю, і а, ти знаєш, що я з Богом. У вас є нагода зараз звернутися також і до наших глядачів. Щоб ви могла могли сказати, от із свого досвіду Із того, що ви побачили, пережили, відчули на собі. и теперь можете и стали трошечки мудрейшими. я хочу сказать, что Украина наша – это замечательная страна. Мы не представляем, на самом деле, сколько у нас есть и сколько, чем мы можем поделиться с другими людьми. И речь даже идет, не, наверное, не о материальном положении, а о нашей мудрости, о нашей трудоспособности. У украинцев есть много таких особенностей характера, которыми мы можем делиться с другими народами, с другими людьми. И Цените тех, кто сейчас рядом с вами, цените жизнь, которая у вас есть. И самыми простыми вещами, вода, еда, это подарок от Бога, и надо быть благодарными за то, что мы имеем. Дякую, можно я вам потисну руку? Спасибо. Дякую, большое. успеху вам, отпочивайте, набирайте сил, наснаги и э, успеху вам у вашей нелегкой, но необходимой деятельности. Спасибо.